Мы подъезжаем снова к Имантау. Уже второй раз в этом году. Тут жара сегодня была, завтра будет вроде чуть-чуть прохладнее. Но мне что-то не верится, не может быть, чтобы так раз и резко холодно. Бесбочонок? Сегодня ветер. Сегодня волны, как на море. Летний бриз. Мы жгем костер. Сейчас он разгорится хорошо. Будем жарить хлеб и печь картошку. Мы жарим хлеб. Накололи его на камышину и положили его так сушиться. Все, Ленка, готово. Бери. Ну, пробуй. Хрумтит? Он такой вкусный, как в прошлом году. Вот у нас тут есть картошечка. Ну вот, короче, закидываем. Вон туда ее. А потом как доставать будешь? Да как-нибудь достанем, я думаю. Так, все, 20 минут прошло. Картошка за 20 минут в любом случае будет готова. Нифига не готова. 2. Сколько было, не помнишь? 9? Так, давай посчитаем, сколько их тут. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все, все достали. Так, почистили мы картошечку. Вот у нас соль. У тебя такая большая рука. Вот так макаем. Хоп. Ой, огромная. Бери. Осторожно, тут горячая. Откусывай потихоньку. Все. А горячая. Дуй, дуй. Пальцы сейчас сожгу. Не сожгешь. Вкусно? Мы побыли на Имантау. Ну, у нас еще другие дела есть. Так что мы отсюда поехали пока.